Шаблон 24 горы. Что это такое? Это детализированный компасный метод определения энергии в вашем доме. Для чего он нужен? Он нужен для того, чтобы точечно проводить активации. Например, часто вопрос. Человек заказывает активацию, и в активации написано: во вторник, 26 апреля, с 14 до 16, сектор северо-запад 2, зажечь свечу. А человек не знает, где находится в его квартире сектор северо-запад 2. Вот для этого нам нужен шаблон 24 горы. Это еще называется метод пирога. Шаблон 24 горы выглядит вот так после распечатывания. Так вот, что нам нужно? Первое, нам нужен план квартиры. Второе, нам нужно определить центр квартиры. Третье, нам нужен компас для того, чтобы определить направления основные и промежуточные направления. То есть север, юг, восток и северо-восток и так далее. Промежуточные направления. И определить нулевую точку. Север 1. Это сектор крысы, то есть нулевая точка. И от нее мы отталкиваемся и накладываем вот этот шаблон 24 горы на вашу квартиру. Если вы хотите наложить этот шаблон сами, вы можете написать, задать мне вопросы, я с удовольствием отвечу на них. Если вы хотите заказать эту услугу, пишите также мне в директ, заказывайте, и я вам сама на ваш план наложу шаблон 24 горы для того, чтобы вы могли в будущем проводить активации в вашем доме.